В оккупированных районах Донецкой и Луганской областей после введения миротворческой миссии ООН может также появиться переходная администрация. Как это происходит? За время существования Организации Объединенных Наций была проведена 71 операция по поддержанию мира. Решение о создании, составе, использовании и финансировании миротворческих сил ООН принимается Советом Безопасности ООН. Первоначально операции по поддержанию мира представляли собой в основном обеспечение соблюдения соглашения о прекращении огня и разъединении враждующих сторон после межгосударственных войн. После Холодной войны характер операций ООН по поддержанию мира изменился. Совет Безопасности стал учреждать более сложные и крупные миссии для оказания помощи в выполнении мирных соглашений между участниками, также и внутри государственных конфликтов. Кроме того, операции по поддержанию мира стали включать в себя все больше невоенных элементов. Для координации таких операций был создан Департамент операций по поддержанию мира ООН. Миротворцев начали направлять также и в зоны конфликтов, где не было достигнуто прекращения огня и не было получено согласие всех сторон в конфликте на присутствие миротворческих войск. В настоящий момент под эгидой ООН развернуто 15 миротворческих операций. Пример деятельности миротворцев ООН в Европе – это разные миссии на территории стран бывшей Югославии, в том числе введение Временной администрации ООН на территории самопровозглашенного сербского государства в Хорватии. Функции миссии включали мирную реинтеграцию этого района в состав Республики Хорватия. Це єдиний в історії ООН випадок, коли відбулася мирна реінтеграція успішна. І вона відбулася завдяки тому, що успішно діяла ця тимчасова адміністрація ООН за допомогою миротворчого контингенту. Операция началась в 1996 году, длилась 2 года и включала военный, полицейский и гражданский персонал. Всего около 2800 человек из 30 разных стран. Миротворчий компонент має військовий компонент, десь відсотків 80, так? Поліцейський компонент відсотків 20, але має бути і частина цивільного компоненту, який може набиратися із місцевого населення, тобто ефективне управління територією, підмандатний перехідній адміністрації і миротворчому контингенту. В Хорватии и территориях были назначены временный администратор, командующий силами и комиссар полиции. Голова місії звітує перед Радою безпеки ООН. Тобто це місія буде Організації Об'єднаних Націй. І це щомісячна доповідь іде про те, що вдалося зробити за цей час. І, звичайно, Рада безпеки періодично, скажімо, раз в квартал розглядає, яким чином просуваються справи. На примере миссии в Хорватии в соответствии с мандатом гражданский компонент, во-первых, создавал временные полицейские силы, определял их структуру и численность. Во-вторых, выполнял задачи, связанные с гражданским управлением и функционированием государственных служб. В-третьих, содействовал возвращению беженцев. Четвертая функция – содействие организации выборов, оказание помощи в их проведении и проверка их результатов. Пятое – оказание помощи в координации планов развития и экономического восстановления района. Шестой пункт – осуществление контроля за выполнением сторонами их обязательств, предусматривающих соблюдение самых высоких стандартов прав человека и основополагающих свобод. И седьмой – контроль разминирования территории. Остатки республики Сербская Краина просуществовали в виде автономии под управлением ООН до окончательного мирного включения в состав Хорватии в начале 1998 года. Чтобы знать больше, подписывайтесь на общественное телевидение Донбасса.